Всем привет, компания Марагрупп. Значит, у нас в явной явности вот такие вот опорные столики. И для чего они используются? Если у вас кровля из ПВХ мембраны, и вы хотите сделать сверху террасную доску, либо плитку. И соответственно как стелится террасная доска, либо плитка керамическая на кровлю из ПВХ мембраны. Есть такие столики. Вы можете регулировать высоту, если у вас кровля идет со скатом, вы регулируете высоту и этот вот опорный столик. Дальше вы, если это террасная доска, вы отламываете вот эти вот усики и сверху укладывается доска. Если это плитка формата, например, метр на метр, она сюда вот в угол ставится, она не клеится вода, дождь попадает на плитку, стекает между плиток, попадает на ПВХ-мембрану и дальше уходит в водосточку. Заказывайте опорные столики. Это производство Италия. Всегда в наличии и по заказу. Они, кстати, разной высоты бывают. Индивидуально под каждый объект.